смотрите что делает э, пан зеленский пан зеленский набрал кредитов у НФФ. и теперь мы должны рассчитываться какого я что не ощущал у себя на карточке никаких э, доходов у меня не было вот кто брал вот всех и надо спрашивать народ украины хватит уже молчать уже надо что делать потому что э, я не слышал ни разу ни от этого человека э, будущее за будущее поколение он что-то ни разу не заикнулся о будущем поколении, что он делает для будущего поколения, что-то влаживает. Он только думает о войне. Он жестокий человек. Реально жестокий человек. Он не хочет мира. Он один, наверное, не хочет мира. И сейчас Байден э, закончится срок Байдена и все. И будет совсем все по-другому. Может уже мир придет, слава Богу. Какой мир? Уже без разницы, как на каких условиях. Поймите граждане Украины что э, пройдет время по любому э, дипломатическими э, путями можно будет эти земли а, ну, э, потом договориться с, с будущим руководством оно сейчас не горит, эти земли э, у нас хватит э, своих э, не, ресурсов и смотрите, с нас обратно берут деньги нам надо поставить такого лидера чтобы он объявил, что все надо по конституции все энергетические э, ресурсы все принадлежит Украину, украинскому народу, как Садовская Аравия. Посмотрите, там все граждане, у них зарплаты, у них просто пособия, они могут жить до конца дней своих и ничем не думать, не платить платить за электричество. Им все это государство обеспечивает. Вот даже же с с наших высасывают энергетические, мы строили, наши деды, наши бабушки строили, влаживали свои жизни, ресурсы влаживали. А сейчас это какой-то э, скажи скажите примат у -у -у, пришел, выкупил это все и забрал у, у народа вообще один человек примат, бабуин, красно красножопый. Я буду так, потому что у меня просто слово уже не тут. И там стая этих 450 бабуинов, сидит, и только глазками лупает. Да, я э, прошу прощения, может э, кого-то зацепил, но я, там есть уже хорошие люди. Люди, но не бабуины. А половину вот это з, это приматы, просто приматы. Э, больше у меня слов нету. Они не думают ни о будущем, они вот сейчас свои пики понажирают, поразъезжаются и все. А мы будем с вами здесь вариться. Э, нам надо сейчас организоваться и просто сделать э, революцию, это громко сказать. Но надо э, не выходить э, на работы, чтобы... Забастовки, забастовки. Вот реально понять, чтобы государство поняло, что оно тут вообще пыль. Государство строится, мы поставили их этих менеджеров, чтобы они руководили граждане. Проснитесь, пожалуйста. Это не они будут диктовать такие условия, а мы с вами будем диктовать. Потому что мы граждане Украины. И мы люди с вами. Э, чтобы, знаете, хочется такая, чтобы, если это украинец был, чтобы вся весь мир э, Украину знал и все э, равнялись на Украину. Вы посмотрите раньше э, Киевская Русь все когда жопу вытирала за Европа и жопу вытирала листиками Киев уже с бумагой туалетной бегал. А говорит Европа говорит вы что говорит постирали. говорит вот вам бумага возьмите Киев э, Киевская Русь она была э, центром европейской культуры центром не за хвостом и сейчас даже вы посмотрите кто был в Европе Открыть карточку это целый геморрой, там э, в Германии открыть карточку, это в любой стране европейской. Открыть банковскую карточку это сколько геморрой, это какие-то ожидания, бюрократия, бумажки им. В Украине, слава богу. Э, хоть та и власть была предыдущая. Э, но она хотя бы стремилась. Э, вот все на Яныка говорили, что это. А по сути Янок держал э, э, позицию. Конкретно он занял позицию независимой Украины. Незав, независимость Украины. В чем заключается? Это что она независимая. Нет от России, нет от американцев, нет от кого. Независимость Украины должна стать независимостью Украины. У нас э, есть намного э, умнее ученых и физики, ядерщики. Все было. Космонавтика. Космонавтику вообще забили. А это будущее, это космонавтика, это миротворческая э, миссия, скажем так, миротвор э, миротворца вырастить. Нам надо э, создать поколение, хотя бы 20 лет, вырастить миротвор миротворческую цивилизацию украинскую, э, миротворческую. Напо... Что такое миротворческое? На чем она строится? На любви, на понимании, на взаимопомощи, на реальных знаниях. Не на тех, что навязаны, а реальных на, на, натуральных знаниях. Как посадить картошку? Что такое показать планету? Объяснить, как все стремится Всевышнего планета. Ни одного государства я не видел, чтобы оно создало хоть... Ни одно государство я не видел, чтобы оно создало человека. Или как что-нибудь создало государство любое. Постираются. А это все всевышнего, всевышнего земля, всевышний и всевышний нам дал эти ресурсы пользоваться и правильно влаживать. Этем э, рай был создан на земле, он не был создан в космосе. Вы посмотрите, какая, э, какой заповедник, это просто шикарно, сколько видов трав, сколько видов животных. Это просто супер. Это вот каждый день встаешь и просто дивуешься. Это все создал Всевышний. Вы представляете, насколько он мудрый? И если цивилизацию вырастить не религиозная религия, если будет управлять, это будет хуже, чем государственное правление. А э, сдать э, в школах такое религиознаство и показывать религии, куда идти. Но с детства надо, чтобы детки знали Библию и Конституцию. До 5, до 5 лет, чтобы они уже знали свои права, и кто создал все вы, кто создал землю, кто создал, создал, создал человека, чтобы не было, потому что вот сейчас они э, всех, они смеются, какой бог, а какой примат, вы что, вообще подурели, от примата мы, а кто примата создал вы, бабуины, вот у меня вот просто слов нету, просто животное у них мышление, и надо их гнать, просто гнать, вот их 400 там, Человек, там я не согласен, там есть и хорошие люди в Верховной Раде, но их там единицы. И потому их э, э, те приматы, скажем, вот эти э, э, бестолковые, которые вообще ничего не понимают в этой жизни, только понимают пожрать денежка и свалить. Они все умрут, все, все мы с вами умрем и пойдем в землю. Но они этого не понимают. И что они оставят? Они вообще ни, ни, ничего не оставят. И вот руководитель, да, Зеленский. У меня столько было. Я на него думал, ну, когда придет, было чисто искреннее, знаете, вот было какое-то понимание, что новый человек придет. И думал, знаете, он же он такой твердый человек по сути. Может, он и хочет сделать. Но окружение его бабуинское приматов. Он изначально хотел это все сделать. Но приматы пустоголовые которые подвязаны только в денежной политике, они думают, как вырастить новое поколение, вложить в новое поколение. У них мозгов не хватает. Просто салом все зажило. И вот, И пан Зеленский, он, к сожалению, он, он пришел без стратегии, но хотелось уже что-то новенькое. Потому он пришел э, на шкапе, что он наведет мир. А он оказался еще хуже мясник. Он у него, знаете, у него сейчас... Довелся он, и он стал очень страшным человеком. Он, во-первых, был твердым человеком, и вот эта твердость у него пришла в сердце, в сердце жестоко, жестоким он стал. Сердце его у него огрубело. Это видно на всех его выражениях, на выражении лица. Это очень опасно. И нам надо его уже снимать, потому что он уже начудил, больше уже куда некуда. И знаете, некого ставить. Вот и Разумкова можно попробовать президенты. Я не знаю, кого еще предлагать. Ну, моя кандидатура, конечно, я бы хотел бы пойти, но меня никто не поставит, потому что, ну, меня никто не знает, во-первых. Знает там, ну, тысяча, ну, две тысячи человек, и все. Это надо развивать и, и информационно. А я бы уже просто бы в новое поколение, я создал бы, собрал бы людей, и я через силовой блок, только через силовой блок с ними надо общаться, потому что по-другому, к сожалению, Украине дело не будет. Они этот силовой блок растят. Сейчас самый большой силовой блок – это милиция, вооруженная армия, ну там ТСК вот это, ну они ж половину там они проходили, вот они еще, еще, не сидят, не идут воевать, половина. Там 90 строя боевых подошли, прошли боевую подготовку. Чего они не воюют? Чего они ловят пацанов, которых нету? И кидают без, без подготовки, и без и вообще ничего кидают. И они думают, что будут те люди лучше сражаться. Да не будут люди сражаться лучше. Потому что у меня никогда не было опыта этого. Он был бухгалтером или был фермером. И вы его кидаете. Вы что, в больнице думаете, там все, обойдется. Не обойдется граждане Украины. Я вас прошу надо выходить. Такой, э, со, э, кто это будет разрешать нам делать? Мы, народ, мы являемся власть. Мы решили, и так оно, так оно и будет. Потому что вот это все их понятие, они в голову вам вдолбили, что власть, власть, какая нахрен власть, кто, кто там власть? Там дебилы, просто дебилы. Все, у меня просто слов нет. У меня уже просто накипело. Простите, что так может как-то жестко. Но просто нету слов. Приматы, Приматывай. Вот Бананы им дашь и все. Посмотрите, космос, космическую цивилизацию, да, ну просто не слов, космонавтику вообще захейтили а к... китайцы в 29-й год. Они уже будут на Луне базы, на Луне будут базы. А Акие э, приматы распустили вообще эту космонавтику? Кто там у нас этот сидит? Он, посмотрите, у него глаза свинячие, он видно, что дебил. С э, жиром за глазки заплыли. Все, он больше ничего не видит. Он не хочет развиваться новые типы кораблей можно было создать. Илона Макска можно было попогнать. Это НАСА. Все это Роскосмос. Только у нас бы покупали спутниковые выходы в на орбиту. Все это есть уже. Просто нету реальных людей, которых это поддержали. Раз именно сделать переломный. Это больно, да, неприятно. Но надо скрыть эту рану и прочистить этот гнойник. Потому что так не будет, потому что он будет гноиться, и все тело э, потом, э, просто умрет. Если мы будем молчать с вами, граждане Украины, выходим, делаем что-то, э, каждый, если каждый будет хотя бы говорить, что будет э, записывать видео, ну хотя бы, это, это минимум, это надо, чтобы голос, голос был, хотя бы, чтобы они поняли, что народ уже устал от этого, от этого бреда, что они несут, что они делают что они уничтожают будущее поколение. Они о будущем поколении вообще не думают. И кто брал кредиты, пусть тех и спрашивается. Народ Украины здесь вообще ни при чем. Я лично не ощутил ни в, ни в своем кармане, ничего мне на карточку не падало. Так что вот кто брал, с тех и спрашивайте. Все, всем хорошего дня.